26 декабря 2021 года. Пошел сильный снег. Прямо метель. Угу. О, это ж вы посмотрите только, как говорится, світо білого не видно. Вон как ветки елки шевелятся. Ветер дует. «26 декабря 2021 года. Сильный снегопад». Вот еще с этой стороны поглядим. Со стороны леса мы уже посмотрели. Теперь со стороны детского сада. Разбитый детский сад портит всю картину. Но зато хорошо можно, ничего себе, наблюдать. Посмотрите, что делается. Ой-ой-ой. Ну, такого мы еще не видели. Это называется караул. Ой-ой-ой-ой-ой. Я такого еще не видела. Вот посмотрите, что делается. Пойдем посмотрим на гараж. Сильный снегопад. Посмотрите, вообще ничего не видно. Вот только что я вам показывала елку. Шевелилась елочка. А сейчас ее еле-еле видно. И она же рядом, в 10 метрах. Бани моей вообще не видно. О, видишь, ни гаража не видно, ни бани. Только кусты просматриваются. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, что делается? Вот это да! Вот это да! Это называется, не знаю даже, как называется. Метель, снегопад, ураган. Что это? Смерч. Ну, не смерч, конечно. Сейчас заметет все. Опять надо чистить. Но только ж чистила вчера все дорожки. Да. И конца, и края нет. Сниму еще поближе с кухонного окна. Клуба не видно. Ничего не видно. Когда же он перестанет? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Глянь, уже минут 5, небось, идет. Вот такой сильный. Гаража не видно. Только Мишину машину и сосну. Сильная метель не прекращается.
Смотрим на верхушки деревьев. На теплицах снега много, надо скидывать, крышу проломит. Зима. Декабрь 2021 года.